Знаете ли вы, что даже самый ленивый на вид кот может скрывать в себе настоящего гонщика? Встречайте гепарда. Эти невероятные большие кошки способны разгоняться до 100 км в час. Только представьте, это как мчаться на машине. Правда, на такой скорости они могут бежать лишь короткие дистанции. Всего за пару секунд гепард разгоняется с нуля до суперскорости. Эту потрясающую скорость они используют, чтобы догнать свою добычу. А заметили черные полоски слезы у них под глазами? Они помогают гепардам четко видеть, даже когда те несутся на огромной скорости. Гепарды – настоящие природные шумахеры. Не пропустите новые удивительные факты о животных.